Многие стихов Геннадия Прошкевича не имеют характерных каких-то названий, и поэтому я отдаю, поскольку песня должна иметь обязательно какое-то название, то я название даю либо по первой строчке, либо по каким-то ключевым словам. Вот и здесь, значит, я называю эту песню по первой строчке стихотворения «Холод трогает суставы». Эта песня, опять же, значит, там обязательно присутствует снег, причем как автор, наверное, подсознательно это делает, как говорил Штирлиц, запоминается последнее. Вот в последней строчке у него обязательно, значит, должно прозвучать нечто ключевое. А ключевым в его поэзии очень часто является, в общем, снежные ландшафты, снежные равнины. Холод трогает суставы и кружится голова. Место растает непонятная трава, но реальнее растений и сумятицы крови. Моментальные, как тени, руки тонкие твои. Любой неразберихе нужный жест не оценен. Как нам бело и тихо, там пушной аукцион. Паркет истёртый, башмаки смещённых лиц, а в канавах тухнут города отражение ничьих птиц. Там стареют почтальоны, телеграм разнося, восседает ночь на троне, фонарей лучи гася. Там почти неуловима разница минута век, но откуда твое имя нам шептал мне белый снег? Неуловима разница минута век.